Джавейра Махмедовича и Михаил Проснулась Проснулось 5 часов утра. То, что творится по Украине, у меня нет слов. Нет слов, эмоций нет. Это да, стрессы, стрессы, еще раз стрессы. То, что во Львове, Приворох. Это же. Не понимаю тех, которые пишут, задают вопросы а куда прилетела, а что там пострадала. Я же прекрасно понимаю, зачем эти пишут люди, да, это, наверное, собирать информацию для кого-то, предполагаю. Сегодня у меня два заседания, значит, пойду на 11 часов, так как у меня пришло, пришло бумажное приглашение, на 14.00 у меня приглашение не приходило, оно пришло в электронном виде использовался мой телефон поэтому на 14.00 я не пойду и пусть покажут мне да что они присылали мне повестку на 14 на сегодня то есть начав после судья макаров да э, который был ликвидирован а именно президентом в 2017 году берет на себя какие-то повноважения и считает себя что он судья значит У нас уже прошли заседания, а именно у Григория Ляхова, которому было отказано, что он вышел. То есть мы еще продлили нахождение насильно, еще раз говорю, нахождение насильно в СИЗО. Вчера было заседание у Сергея Воробья, у него был свой канал Свободный Запорожье. К, к сожалению, тоже продлили судья, начебто сличить судья. Минаев, у Сергея Величко тоже были заседания, но я так понял, что он дал отводы. У Константина сегодня должно состояться заседание на 11 часов. Поэтому, ребят, еще, значит, тортуры, насилие в отношении людей продолжается. Это массово по всей Украине. И вот смотрела недавно, ну как недавно, сегодня утром одного человека, не могу его сказать, язык не поворачивается, который решил, что наши с вами дети, детей уже можно обучать с 10 лет. То есть 18 лет это уже будет боец. Его можно свободно уже куда-то отправлять. У меня не то, что шок, ну, я, как я говорила, уже с рождения скоро будет приходить вот так вот в родом и прям с роддома забирать. Понимаете? Значит, по городу уже ходят, мимо прошли вот такие четыре, вот таких четыре, понимаете, вот таких. Такое э, борзое. Э, видели бы его не до лицо. Там оно видно, что это... Ну это не человек, это животное. Нет, животных трогать не будет. Ну вот, не знаю, как его назвать понимаете? И идут, ну, мне просто стало плохо. Идет геноцид украинского народа полным ходом. Все вы вчера прекрасно видели, да, еще чет четверо подали в отставку. Очень интересно. Короче, они же решили сначала себя выпускать за границу, а теперь они написали заяву будет отставку. Бегут, боятся, э, что будет народный трибунал, боятся, что будет э, после войны ответственность, а, а самая криминальная ответственность, и они решили у тю, тю, -ля, ля У меня сегодня, кстати, вчера была на почте, тоже забрала письмо, значит, начал-то противник Запорожской области Резниченко, прислала мне попрыть это приглашение к чему? к нему туда в кабинет, чтобы дать мне документы о продлении и соответственно скоро должно прийти тоже бумажное, бумажное приглашение я так понимаю что самый гуманный суд в мире и где будет еще рассматриваться продление да, на два месяца. Напоминаю, что я нахожусь под залогом. И кто не боится, что люди им сделают. Я вам хочу сказать, Александр, за преступления не должны отвечать. Те, которые пошли против насилия, это громада города Запорожья. То, что это заказ, а именно заказ с Киева, выполняется руками... Запорожской областная прокуратура и ГУНП, которые являются частными лицами, вы же понимаете, они могут только силой нас взять. От ответственности никто не должен уйти. И я очень надеюсь, я очень надеюсь, да, что многие из них не утекут, да, не убегут. И вы же понимаете, что границы закрытые для нас, именно с вами. А для тех, у кого есть бабки, кто геноцидит украинский народ, кто наворовал, для них границы открыты. Как вы все успеваете, бизнес и учеба и борьба. Смотрите, мне сейчас помогает девочка печь, потому что физически все не успеваю. Началась учеба, учеба у меня дистанционно, хоть в чем-то повезло и как-то так спасибо тем людям которые находятся возле меня рядом спасибо вам кто меня поддерживает кто поза кадром да кто люди которые очные есть а есть люди которые заочные. это то есть через на дальнем расстоянии бороться нужно за свои права они приватизировали все, полностью все, какую ветку мы не возьмем, все подмяли по своей руке. Вчера смотрела, так смеялась, там же будут менять форму э, полиции, если кто видел, какие у них <laughs> шапки будут, ребят, как раньше, шапки-ушанки, понимаете. Я так вчера смеялась, ну, думаю, ладно. У нас зимы стали теплые, а у них такие дубылые будут шапки. Поэтому, я так поняла, писк моды зима 24-25. Будут шапки-ушанки. Поэтому можно поддержать в кавычках этот флешмоб. Жизнь коротка, всего 70-80 лет, несмотря на медицину. Для меня главное здоровье близких. Согласна с вами, дело в том, что когда в нас не стреляет нас стр... вонь. вонь такая в городе Запорожье, и если раньше Запорожье занимало по экологии там 7-8 место, то сейчас Запорожье вообще исключили из этого списка, то есть они решили, что с вонью в городе Запорожье, да, они уже справились, экология у нас стала просто на все сто процентов нет слов У нас то резина паленая воняет то воняет скажите мне йодом ну вон страшная ну им в принципе все равно но самое интересное этим этим же дышат и они понимаете поэтому зажал и все равно, я вам хочу сказать, они боятся людей, действительно людей. Но решили сделать с нас мигрантов, забрать нашу землю. Да, вот кто говорит, они продают нашу землю? Нет, они продают. Вот, если у них есть квартиры, там дома, сколько у них там соток, они продают свое майно. И еще раз повторю, я разрешение на продажу своей земли никому не давала, ни в устной форме не в, в устной, не в письменном виде, вообще. Поэтому то, что они все там напридумывали, это их личное дело. Самое интересное, когда к нам приезжал Гранд Конституции, возили его в школу, где полностью сделали там ремонт, убежище полностью. Ну, то есть, а не повозили по другим школам, где нету уби для детей да, убежища. Ну, я вам хочу сказать. Сейчас опасно везде. И снаружи, понимаете? Ну, то есть, и внутри, да, у убежище и без убежища. Вчера, да, в Полтаву прилетела... А с чем Доброго ранка. Доброго ранку. Вот эти духовые с капустой, сосиска в тесте. Остались рогалики с повидло. повидла. И... Вчера, О, оце вчерашний. оце, вчерашний. О, оце mm -hmm. Ну, девочки, ну она свежая. Нет, ну давай покажу. Это Нет, это капуста. А, с капустой.

Поэтому я, наверное, буду заправляться и увидимся с вами на судебном заседании на 11.00. Всем хорошего дня.